Зимний лес, от края и до края, он застыл смолистою стеной, сердце беспокойное смущая неправдоподобной тишиной. Он меня гнетет своим величием, полным отрешением от всего и высокомерным безразличием к жизни за пределами его. Будто нет веселого сияния городов, затерянных вдали, будто нет ни счастья, ни страдания, будто нет вращения земли. Лишь порой взлетает ворон круто, потревожив царственную ель, и бушует целую минуту маленькая тихая метель.